бы не он, пожар, скорее всего, перекинулся бы на кухню. Взрыв бытового газа мог привести к непредсказуемым последствиям. Сейчас Максим заканчивает 11 класс. После школы он мечтает поступить в Академию МЧС. Нам кажется, что таких ребят принимают из экзаменов. Максим Решетнев, лауреат Всероссийской общественно-государственной инициативы «Горячее сердце». Слушайте на радио «Звезда». Каждую пятницу в 6 вечера программа «Вот что происходит». Здравствуйте. Меня зовут Игорь Шатов. Я ведущий программы «Вот что происходит». Каждую пятницу мы приглашаем в студию известных, принятых, но прежде всего компетентных людей, чтобы обсудить с ними главные события прошедшей недели.